ж, друзі, рада представити вам авторів фільму, про який ми сьогодні поговоримо, Маркіса Ак та Габріела Булішова, а також у компанії з ними перекладач Оксана Карівалі. Вітаємо вас! Вітаємо! Доброго дня! Розкажіть нам, будь ласка, про ваш фільм, чому саме ця тематика? Please tell us about your film and why did you choose such a theme? Well, when we first arrived in Mykolaiv as part of a Fulbright grant, it's a cultural exchange program sponsored by the U.S. government, we understood that this is a city that's all about water. Когда мы в первый раз приехали в Николаев, мы приехали по программе Фулбрайта, это программа обмена, культурного обмена, которая поддерживается государством США, и мы по приезду в Николаев мы поняли, что Николаев, он напрямую связан с водой, то есть все о воде. And when we started talking to people about what are the important issues about water here in Mykolaiv, everybody started talking to us about Buskigard. And when we started looking into that, we understood that this is a very critical issue that's facing this region. И когда мы спрашивали людей, какая же тема вас беспокоит больше всего, связанная с водой, большинство нам ответили, что это Buskigard, конечно, и самая актуальная сейчас проблема – это вопросы его затоплений. Тобто, обираючи тематику вашої роботи, ви спирались на те, що бажають миколаївці. When you choose the topic for your film, you based literally on the what people were thinking about, what people were wishing, people from Mykolaiv. I would say that certainly it is an issue that is very important or should be very important to people in Mykolaiv, but it's also much larger. I think it's a topic that everybody in Ukraine should be very aware of. Я думаю, что эта тема не только, которая касается николаевцев и только этого региона, но также это тема, которая намного шире, намного больше и касается и всей Украины, что люди должны быть проинформированы об этой проблеме. Про створення вашого фільму хочеться дізнатися від початку, як виникла ідея, як проходила робота. From the beginning of creating the film, we would like to know how did you start, how the work was going on. Well, the first thing for us that was most important is to learn about this issue because we're visitors here, we're from the United States, and we had a lot to learn from people, and people were exceptionally warm and welcoming and gave of their time. So generously, and so we were very lucky that people shared with us their thoughts on all sides of the issue. И здесь, работая над самого начала над нашим фильмом, мы встретились с людьми, которые были настолько щедры, настолько открыты и очень помогали, уделяли нам очень много времени и всячески помогали нам в создании этого фильма. А щодо творчої групи, хто працював над створенням фільму? Was working in a creative part, who was helping creative part of the film, to create the film. To create a film. A group. Right. Well, certainly Mark and I, wrote, produced, filmed the actual film, but again, it wouldn't have happened without a large number of people. And I'd like to mention some of the key people who came from the Petra Mogila University, from the ecological department and from philological department especially. Я бы хотела отметить особо, конечно, те, кто принимал участие в этом фильме, это университет Петра Могилы, экологический факультет, филологический факультет. Очень много людей принимало участие, без которых мы бы вообще не справились. Конечно, все сценарии, весь фильм я и Марк, как говорит Габриэла, мы создавали, но без участия других людей это было бы невозможно. And then people from throughout the ecological community, people from the nuclear power plant, people from the academic community. I mean, there was such a wide group of people that helped us, and we're very, very grateful for that help. Мы очень благодарны всем людям, кто помогал, и, конечно, это и представители атомной электростанции в Южноукраинске, ученые, академики. То есть много очень людей. Это настолько большой список. Все, кто вовлечен был в эту работу. Ми маємо фрагменти вашого фільму, один з яких хочемо показати нашим глядачам, після якого повернемось і дізнаємось про актуальність цієї роботи для нашої країни. We have a part of the film that we would like to show now and then. На території національного парку Buskigard проводились
исследования археологами, и было подтверждено, что одним из важнейших памятников позднего казацкого средневековья является урочище Гард. Бузький Гард – це можна назвати таким своєрідним маленьким островком взагалі нашої боротьби спільної за незалежність України. Зараз основна проблема Бузького Гарду – це намагання чиновників підняти рівень води до 20,7 метрів. Це може призвести до екологічної катастрофи. Учасники бойових дій – це жертовники. Тобто вони пішли на жертву, вони готові були принести себе на смерть заради спасіння країни. Зараз це, в принципі, така ж сама війна, ну, але інші методи, інша зброя. Але мета одна – зберегти Україну, зберегти державність, зберегти святині. Слава! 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 У нас національний парк Бузький Гард, о котором ми сьогодні говоримо, он больше 6 тисяч гектарів має. І ми часто і густо слышимо, ми пытаемся затопити Бузький Гард. Та не затаплюємо Бузький Гард, ми говоримо тільки о хвостовій частині цього нашого водохранилища. І в нас ще не було таких прецедентів, коли національні парки частину території знищували. Якщо це станеться, то нам не зрозуміло, як, для чого тоді створювати національні парки, потім їх затоплювати. Ми будемо знаходити компроміс, що для нас важливіше. Безопасность энергетическая, тепло, электроэнергия, либо эти 4 гектара скалистых наших берегов. Экологов не нужно воспринимать как каких-то радикалов, которые нацелены на то, чтобы все закрыть. Нет. Но в данном случае идти на такой компромисс будет большим преступлением, поскольку велика возможность того, что река просто загубится. Ось так, друзі, переглянули перший фрагмент з фільму. Існує дві точки зору щодо затоплення Бузького Гарду, і кожну з цих сторін ви показали у своєму фільмі. There were two sides that actually are presented in this film, and you showed in the film both opinions, both sides about the problem. Розкажіть нам, будь ласка, про ваше знайомство, про ваше обговорення з двома сторонами цього конфлікту. Please share about how you met the people, the two sides, how was the communication with both sides of this issue? Mm-hmm. Well, everybody was extremely generous with their time. They were very polite to us on both sides of the issue. We were able to meet successfully with almost every group that was involved. And so we're very, very grateful for that because we were able to, I think, in the film, share all the details of the different issues that are raised. Including environmental issues, archaeological issues, historic issues, and really issues that relate to the future of Ukraine and its identity. I think larger issues that are very important for everybody. С самого начала хотел бы поблагодарить всех за их время, которое дали. Все группы, обе стороны, с которыми встречались, было очень легко работать, потому что люди были открыты к общению, открыты к контакту буквально со всеми. И то, что касается этой ситуации, этой проблемы, которая существует, это не только экологическая сторона проблемы, это также включает в себя археологическую, историческую сторону. То есть, когда мы говорим о Бузском Гарде, это намного шире понятие, и актуальность этой ситуации, она касается не только здесь Николаева, а всей Украины, и мы должны быть проинформированы об этом. And just to add to it, if I may, as documentary photographers and filmmakers, it was very important for us to be as objective as we can be and to allow, you know, for both sides to express their opinions. И как мы, как фотожурналисты, мы постарались, насколько можно, объективно показать каждого участника, каждую сторону. И что ранее до этого Марк говорил, что мы постарались показать также каждую деталь, детально показать то, как каждый человек, каждая сторона, они делились. Because the goal of the film was to educate people, to raise awareness, and hopefully after people see it, they can form their own opinion based again on the diversity of the ideas that are expressed in a film.
И наша задача была показать вот само разнообразие мнений, само разнообразие вот этих позиций, которые мы показали в фильме. И наша задача была также проинформировать как можно больше людей, то есть такой вот как бы обучающий элемент присутствовал в этом фильме, чтобы люди, посмотрев этот фильм, они сами сформулировали уже свое мнение. Тобто ви не намагались схилити на одну сторону чи на іншу. Ви хотіли показати об'єктивно з двох сторін. So you didn't try to just show one opinion more than the other. You tried to be as much as objective as you could, right? That's our job as photojournalists. We have a responsibility to present the entire picture. And so we really tried to find the full group of people that were involved in this issue. To meet with them all, to understand their viewpoints, and then to include as many viewpoints as possible in the film. В фильме мы старались показать все точки зрения максимально, то есть это наша, как Марк говорит, это наша работа, показать максимально каждое мнение, встретиться с каждой группой, показать как можно больше вот этих точек зрения, и чтобы потом появилась полная картина. And this is also the advantage of the style of project that we work on, because we work on long-form projects or long-term projects, and to be able to be here in Mykolaiv is something that was very important to us for a full 8 months. So starting in September and working all the way until now to complete the film, and this allows us to really be complete in our work, we hope. Так как мы работаем в долгосрочном проекте, вот Марк и Габриэла приехали 8 месяцев назад и с сентября начали эту работу, поэтому за все это время они постарались максимально услышать всех людей, все точки зрения и провести такую детальную работу. Дійсно, масштабна робота проведена вами на актуальну тему, яка зацікавить не тільки жителів міста, а й всієї нашої країни. Розкажіть же нам про презентацію цієї роботи, де її можна переглянути. Please share about the presentation of this film that is going to happen. Yesterday we had kind of an unofficial opening of screening of the film. We were invited to Megia, which is again one of the center, right, of this of this fight to protect Burski Guard, and we were able to. It was really a full circle because that's where we started our project, in the middle, in the heart of Burski Guard, and now we were able to show this film there to biologists who are trying to again preserve Burski Guard. Вчера була такая неофициальная премьера, показ нашего фильма, так получилось, и это было в Мегии. Мы показывали это экологам, ученым, которые там находились, и как раз это место, Мегия, это место, с которого именно была отправной точкой начала самого фильма, поэтому это очень было так значимо. Вот, показали вчера, как раз неофициальная премьера. And tomorrow, May 17, is the day of Southern Bug River. So symbolically, we are using this opportunity to have a premiere of the film at the Petra Mogila University. And that's tomorrow at 14, at 2 o'clock. Open to the public. Open to the public. И завтра, так как завтра 17 мая, и многие люди, может, знают, это день Южного Буга. Как раз так совпало. И завтра будет открыта аудитория в университете Петра Могилы, где будет происходить показ этого фильма. Так что в 2 часа дня в университете Петра Могилы. And then again on Saturday, May 26th, at 17 p.m., it will be a screening open to the public at the Bibliotheca. Кропивницкого. Библиотека Кропивницкого 26 числа в 17 часов, в 5 часов вечера будет открыто для всех людей показ этого фильма. But we're also going to take the film to other cities in Ukraine. So in June it will go to it will be seen in a cinema in Kiev. And also in Kharkov, and now we're planning Lviv also. Мы также повезем этот фильм, покажем только в Николаеве, а в июне повезем в Киев. Будет показываться в кинотеатре этот фильм, затем в Харьков, и затем мы планируем привезти фильм во Львов. And after that, we plan to take it internationally and also to show it in the United States and perhaps other places as well. И после этого мы планируем привезти также этот фильм в Соединенные Штаты и показать на международном уровне.
Я бажаю вам успіху. Дійсно, ця робота заслуговує визнання. I wish you a lot of success and for sure this work that you've done needs to be recognized, needs recognition. Thank you very much. Дякуємо, що сьогодні завітали до нашої студії. Запрошуємо наших глядачів до презентації першого прем'єрного перегляду цього фільму, який розкриває проблеми не тільки нашої області, він є актуальним для цілої нашої країни, робота, яка заслуговує вашої уваги. І я пропоную вже наприкінці переглянути ще один невеличкий фрагмент цього фільму. Ріка, яку ми сьогодні називаємо Южний Буг, до початку 20 віка, вона називалась на багатьох картах Бог. І в значенні Бог, іменно Год, Бог. І у нас на очах одного покоління ми втратили малі річки на півдні України. І сьогодні ми відчуваємо гострий дефіцит прісного стоку таких річок, як Південний Буг, навіть як Дніпро. Ми сьогодні говоримо, що із года в год сток ріки Южний Буг катастрофічно уменьшається. Оскільки ядерна енергетика використовує великі, можна сказати, надмірні запаси прісної води для охолодження реакторів, ми не маємо права використовувати такі великі обсяги прісної води, тим більше у нас з'явились альтернативи. Сьогодні модна тема – альтернативні істочники енергії, сонячні, вітрові. Но на сьогоднішній день для нашої країни, я вважаю, що атомна енергія – це основна для безопасности энергетической нашей страны. И сколько сейчас в Александровском водохранилище и в Южном Буге радиоклидов никто не знает. Насправді ми нічого не знаємо, нічого не змінилось з чорнобильських часів. Ступінь захисту південноукраїнської атомної станції досить така серйозна. Велика увага приділяється безпеці. Справа в тім, що наші люди кинуті, які хворіють ось на хвороби, пов'язані з атомною електростанцією, кинуті на призволяще. У нас в Доманівці і в нашій школі є декілька дітей, які хворі на лейкемію. Їм потрібна допомога.